еще пингвины с гор прибежали на нас смотреть. Много их собралось, и задние на передних напирают и кричат, и как на базаре. Еще бы, ведь они первый раз увидели людей, и каждому хочется вперед пролезть. Посмотреть на нас, клюнуть мешок, вдруг слышу, сзади кто-то танцует. У нас был большой лист фанеры, он лежал на камнях, и пингвин на нем устроили танцы. Пробежит пингвин по фанере, назад и вернется. Еще раз пробежит, да еще лапкой притопнет. Очереди выстроилась, всем хочется потанцевать. Один пингвин поскользнулся на гладкой фанере, и на брюхе проехал, другие тоже стали падать и кататься. Весь день они танцевали на фанере.